Привет, друзья! Меня часто спрашивают, как научиться играть соло. Первое. Чтобы научиться играть соло, вам нужно приобрести маломальский опыт игры на инструменте, уверенно себя чувствовать с инструментом. Второе. Идеи для соло на голом месте не рождаются. То есть, чтобы играть соло, вам нужна база. База – это ритмы, это сбивки, и это готовые ритмические фразы для соло, которые вам нужно выучить. И лишь затем у вас будут рождаться идеи в результате комбинации этого всего. Итак, мы сегодня разучим одну из ритмических фраз для игры соло. Она будет звучать так. Тека, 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 тека. То есть она из двух частей состоит. Первая часть. Тека, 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 тека. Вторая часть. Тека, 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 тека. Или тека, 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 слэп. Пробуем играть. Тека, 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 тека. Еще раз. Давайте ее чуть разнообразим. Итак, первую часть мы сейчас заменим на игру левой рукой. То есть будет ка-ка-ка-ка. Но первый удар мы будем играть заглушенный. То есть будет ка-ка-ка-ка-ка-ка. Вторая часть, мы также заменим первый акцент на щелчок. И получится. Если это видео вам было интересным и полезным, ставьте лайки, подписывайтесь на мой YouTube канал. Скоро увидимся.